машине 250 тысяч долларов. Вот, по-моему, вот эта машина. Сейчас посмотрим. Нет, я не попал, да. Вот эта машина стояла здесь. Вот таким цветом была машина. У меня была разбита даже чуть. Еще бы один серьезный удар, она бы загорелась. Но я вспомнил, что есть мод на починку машин различных. Машин, такси, это и там всех при всех. Давайте сейчас я вот сяду в эту машину. Эту машину можно дрифтить. Ну, есть... Особо я хотел показать об том корабле, что там бывало. Ну, в общем, его показал, даже вот сказал. Ладно, всем спасибо за просмотр. Кому понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, лайки. Всем удачи.